Гиацинт, где былая яркость твоя? День ли, ночь, все пред ней забывалось на свете. Где поляну дурманившая струя аромата, которым дышали соцветия? Я один, я покинул родные края. В мае там соловьи, как в руках чародея, возвращается к жизни вся наша семья. Все в красе, все в цвету. Только я сиротею и в своем заточении, в оранжерее, не услышу певца своего, соловья. Разве ты ничего не нашел тут взамен? Жить внутри безопаснее ведь, чем снаружи. Здесь тебя не достанут среди роскоши стен ни палящее солнце, ни зимняя стужа. Что мне золото и серебро богача? С мертвым воздухом комнат мне нечем делиться. Ни росы по утрам, ни журчания ключа, ничего нет хорошего в этой теплице. И нельзя за плющом мне от солнца укрыться, ветерку шаловливые речи шепча. Ты не прав, а припомни суровую зиму. Ты, наверное, был бы морозом побит. А теперь пусть метель проносится мимо, ты от снега рукой человека укрыт. Милый странник, на свете всему свое время. Я умру, я жить не сумею в плену, а на воле зимой цветочное племя лишь на время разлуки отходит ко сну. Как ликуют проснувшиеся зеленые семьи, когда ласточки оповестят про весну. Только я не смогу пробудиться со всеми, на небесную синюю ширь не взгляну. Гиацинт, ты напомнил другой мне цветок. Тот цветок мой еще неизведанный жребий. Он нуждается тоже в приволье и в небе. Или, может быть, поздно, и он уж поблек.